Здравствуй, дорогой уважаемый друг. Я тот самый человек, которому удалось преодолеть слабость и худобу, перешагнуть через генетический барьер и подняться с 50 килограмм до 90 плюс. Ты спросишь, как я это сделал? Дело в том, что нам очень долго врали. Сначала нам врали книжки Вейдера, которые предписывали нам делать по 50 подходов за тренировку. Потом нам продолжали врать генетические жлобы в залах, которые советовали нам делать приседания и становые тяги. Сейчас нам продолжают врать гуру и деятели интернета, которые запихивают нам в уши творог и гречку. Хочешь открыть свой разум? Подписывайся на мой канал. Я жду тебя, уважаемый друг. Как дела? Я в прямом эфире из Мельбурна. Австралия. Из Мельбурна, а не Мельборна. Называется город Мельбурн. Я вам отвечаю, а то некоторые взяли моду говорить Мельборн. Вон Мельбурн. Мельбурн, Австралия. А то я здесь уже за неделю наслушался. Короче, вернемся к Арнольд Классик. Арнольд Классик всегда был грандиозен, особенно в Австралии, где рулит Тони Доherty. 3 великолепнейших дня, включая экспозицию. И разные виды спорта там. Короче, все проходит с грандиозным успехом. Я также большой фанат. Так, что касается шоу. Вильям Банак выиграл, это без разговоров. Ну и в принципе я предсказал топ-6 правильно, так что... Что касается моторов, там у нас новые профессионалы. Также, впрочем, весьма заслуженно. Парень, который выиграл, был безоговорочно лучше. И несмотря на то, что он новичок, в FBB у него профессиональная карта, и, надеюсь, он будет покорять профессиональную сцену далее. Ну а теперь посмотрим, есть ли вопросы. Кто-то пишет: я хотел встретиться с тобой в Мельбурне, но ты рано улетаешь. Да это ты рано, наверное, улетаешь. Что я тут сделаю? Я-то еще тут? Какой мой любимый цвет? Красный. Красный и черный. Семинар Швайц, я Индомикс. Слушайте, пишите по-английски. Это же Австралия. Мы в Австралии, так что... Что скажешь о вакуумной позе Рулли? Выиграет ли он Олимпию? Увидим. По крайней мере, должен быть одним из первых. Ну а так, конечно, у Шона там тоже очень хорошая форма. Так что между ними будет битва. Но я все же надеюсь, что Фил Хит вернется. Оправится от своей операции и вернется на сцену в этом году. Хочу увидеть его в лучшей форме. Вернется ли Джей Катлер? Нет. Ну зачем? Ну, сами подумайте, что ему доказывать? Он 4-кратный мистер Олимпия. Нафига ему вся эта хрень снова? Зачем ему соревноваться?